Всем привет, с вами снова я и сегодня снимаю видео о своих покупках. А, давайте же приступим. Их было вообще много Давайте начнем с одежды, потому что ее тоже очень мало. А, первое, что я себе купила, это наборчик. Это вот такая вот маечка. Тут что-то такое я не знаю. Очень она мне понравилась. Сзади она вот такая вот. Я же, конечно, одевать под нее будет видно. Ну, меня это нисколько не смущает, потому что все мои подружки так ходят, и ничего такого нету. Такая мальчика, и шортики к ним, э, к этой мальчике прилагались, красивые шортики, очень красивого оттенка. Там также были разные шорты, там были о, разные наборы, там ну, вот, была такая же мальчика с такими шортами, только там вот было не розово там вообще было полосочку, и полоски были разных цветных, всяких цветов, как радуга. Там еще был темно-синий. Я хотела взять темно-синий, но потом мама сказала, что это будет гораздо но мне это тоже понравился. И вот такие шортики. Очень тоже мне понравились. Тут есть такие кармашки. которые очень вместительные. Но очень мне понравился этот наборчик. Стоил каких-то 200 рублей. Короче, Сначала так все было. Я вначале выпустила у мамы майку очень-очень светлого оттенка. Ну, о... ну оранжевый или... Не... Короче, там была такая маечка светло оранжевый цвет. Вообще прямо сильно-сильно светится. Ну, типа... ну, вы, вот, короче, поняли, такая сильно яркая. И мама мне говорит, хочешь такую маечку? Я такая, да, 200 рублей. Потом я такая, ну, повернулась примерно на 90 градусов и увидела там вот этот вот наборчик. Боже, как я его сразу же захотела. Ну, просто майка стоит 200 рублей. А майка с шортами стоит тоже 200 рублей. Это вообще топить просто для такой майки для такой майки с шортами. Ну, давайте же пойдем дальше. Uh, Следующая я купила себе вот такую резинку потому что моя папа сказала... Um, какой-нибудь нужен заколка или что-то там такое э, под вот это вот и мама сказала иди зайди в магазин э, и купи там такую же резинку ну, резинку такого же цвета но там не было такой резинки так что я купила розового тоже очень красиво и очень она сильно тянется Эх, Боже. Вот такая вот резинка потом у нас э, есть такая есть такой магазин ну, почему у нас ну короче в этом селе есть э, в этом селе есть магазин короче есть центр и в этом центре очень много, много всяких магазинов продуктовых наверное штук 5 и всяких разных товаров и я зашла в один из них это Виктория называется и я купила себе вот такой бантик ну он очень красивого цвета какой-то вот такой вот это заколочка конечно вот такой пентик вот он на самом деле в жизни еще светлее он очень светлый вот такой пантик вот можно сделать вот так вот взяли вот так вот со свои волосы короче это надо все делать прическу короче и вот так вот заделать сзади и короче будет вот так вот не знаю как это назвать такую прическу О, блин это же в этом же магазине Виктория, я купила вместе с этим бантиком. Давайте я вам назову цену. Значит, вот этот наборчик стоил 200 рублей, уже знаете вы. Эта резинка стоила 8 рублей, вообще дешево. А вот эта заколочка стоила 40 рублей, такая дешевая. И последняя я купила себе заливалочку для ресниц, потому что давно я хотела, Я она стоила как 180 рублей, я думала где-то рублей 150 она стоит всего каких-то 80 рублей. Очень дешевая, очень хорошая. Моя мама, она очень давно хотела себе завивалочку для ресниц. Я купила себе завивалку для ресниц. И, и она говорит, вот где-то такую взяла, тоже хочу. Я говорю, мам, ты не огорчайся, я купила последнюю. Все, что есть у меня, все будет твое ну, типа и мое, и ее. Ну, просто у меня такой столик, ну, небольшой, ну. Ну, короче, довольно большой столик. Вот, и на нее она все прямо обсыпана косметикой, и она этим, этим зависит. Ну, конечно, у меня гораздо больше косметики, но у меня очень много косметики, так как, не знаю, просто люблю ее и все. Вот, и она говорит, я тоже хочу себе такую, я говорю, вот у меня все, что есть у меня будет и твоя. Она в вот раз м -м, взяла мой лак и практически весь его использовала. Ну как весь, половиночку. Это вот так вот она его использовала. Вообще она я на капельки не сажусь, но она просто захотела. Я, я ей ведь и сказала, то, что все, все, что лежит на том столике, это будет и твое. Теперь мы вместе пользуемся этой косметикой. И она как-то взяла и... О боже, да, она так хорошо все ресницы заливает, они прям вот такие вообще красивые. Ну, вот такая заливалочка для ресниц. В принципе, это было все, что я купила. Это а, там моя рилка. Да, я ем за компьютером, ну, что там такое? Вот такие вот мои покупочки. Я очень давно снимала видео. И прошу прощения. Какой толк снимать видео, если не одного подписчика? Объясните. Ну, конечно, регистрируется не сразу, надо вначале понять, кто ты такая. Посмотреть видео, все о тебе разузнать, если тебе понравилось, все, я на тебя подписываюсь. Ну, один подписчик, то у меня есть. Анастасия Федорова, большое спасибо, она замечательная подруга. Ну, в принципе, это было все. Всем спасибо за внимание и всем пока.